Всем привет, с вами Вика. И давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Кто же хочет от вас ребенка? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И смотрим, в каких энергиях вы находитесь. А для записи на личные расклады, на диагностику негатива, телефон под видео. Ух ты, вот это жесть. Ну, вот знаете, даже не знаю, какие слова подобрать, чтобы описать ту боль, которую вы переживали в своей женщине, от своей женщины, вернее. Причем это женщина, которую вы любили безумно. Это была главная женщина в вашей жизни, но которая оставила вот вам, вот все равно, что вот как на карте 10 ножей в спину, да? Мы не будем углубляться, не будем бередить раны, ну то есть боль была адская, и этим все сказано. Вы человечек, который очень любит движение, да? Вы постоянно что-то делаете, вы постоянно куда-то двигаетесь. У вас может быть миллион планов, вы можете даже, вот кто-то из вас может даже планировать, что я сегодня сделаю, да, и это, и то есть 10 дел можете делать одновременно. Вы абсолютно не лентяй, не лежебок, а вы постоянно что-то должны даже дома делать, не только где-то на работе, в обществе. Кто-то даже из вас любит до сих пор читать книги, вот именно книги настоящие, да, вот у кого-то есть даже библиотека. Напишите, кстати, ребят, давайте сделаем опрос. Вот любите ли вы читать все еще книги, хотя сейчас век гаджетов, да, а именно вот бумажные книги. Напишите, если вы любите, то интересно будет всегда читать ваши комменты. Вы человек абсолютно мирный, терпеть не можете скандалы, конфликты и стараетесь по жизни всячески их избегать. Но другое время, вернее, на другое дело, что есть люди, которые, я имею в виду вокруг вас, да, и в том числе это женщина, которая была, либо же у кого-то есть еще женщина, если вы с ней живете, которые очень любят поконфликтовать. Есть люди вокруг, которые любят даже, может быть, унизить как-то, подставить. И те из вас, кто живут в токсичных отношениях, рядом с вами сейчас женщина непростая. Вы, в принципе, это понимаете. Но по какой-то причине вы оттягиваете вот этот момент разрыва. Вас ждет та же самая десяточка мечей, которую пережили уже другие вот зрители, да? Но просто вы оттягиваете, опять же, у каждого это будет своя причина. Умом, головой вы понимаете, что так жить нельзя, что рано или поздно все равно эта история закончится, но вы терпите. Кто-то из-за ребенка терпит, кто-то из-за там денег, машины, квартиры не хочется делить. У каждого это свое, да? Ну, я уже много раз говорила, что жить просто ради ребенка, сохранять семью, это вообще величайшая ошибка. Это вам скажет любой психолог, хоть я и сама психолог, если кто не знает. Ну, других вы можете тоже спросить. Это большая-большая ошибка. Вы травмируете детей еще больше. Далее. Вы человечек, который порой сомневается, да, вот. Особенно это было, я думаю, у многих после развода. Вот что делать? Куда пойти, куда податься? Да? Вот у кого-то были даже мысли, может быть, уехать, да, вот остаться здесь или уехать, потому что было невыносимо тяжело, больно. Ходить по тем улицам, где вы ходили вместе с любимой женщиной. Невыносимо больно вообще находиться, да, в тех местах, там все напоминает, хочется быть подальше. То есть у кого-то из вас точно проиграется такая ситуация. Вы человек, который любит быть лидером. Вы любите быть в центре внимания. И, в принципе, у многих из вас это довольно неплохо получается. Вы хороший руководитель, вы умеете направлять людей, подсказывать, чему-то учить. У многих из вас есть хорошие ораторские способности, но не от слова «орать». То есть вы хорошо умеете коммуницировать с людьми, да? Орать тоже вы умеете, когда вас выбесить, то поорете, вы тоже будете здоров. Но, как правило, вы стараетесь избегать таких ситуаций. Вы, в общем-то, любите всегда быть на коне. По крайней мере, как минимум, стремитесь быть победителем, лидером, да? Но вы кайфуете от того состояния, когда вы победитель, не побежденный ни в коем случае.
Была у вас также ситуация, опять же, когда вы закрывались, замыкались. У кого-то сейчас может проиграться эта ситуация. Ну, конечно же, она связана с женщиной, связана с разрывом ваших отношений, либо же с потерей семьи. Ну, это тот самый такой период депрессии, который многие из вас проходили, либо же сейчас вы проходите. И новый жизненный этап, да? Новый жизненный этап вас порой заставлял ужаснуться, да, вот как я уже говорила. А что будет дальше? А как я буду один жить? А как я буду один выживать? Да? Казалось, что вот будущее закрыто на 10 замков, да? То есть была какая-то такая, ну, непонятица, что ли, да? Нет такого слова, может быть, но смысл вы поняли. То есть тупик полнейший был. Но вы выкарабкались из этого тупика, и кто сейчас в нем находится, вы тоже, ребят, выйдете. Это всего лишь период. Любой человек, когда расстается, он переживает, он думает, что это конец жизни, что это все. Потому что развод – это маленькая смерть, я уже говорила много-много раз. Много было лжи, обмана в вашей жизни. Поэтому есть момент недоверия к людям. Есть момент такой, знаете, что даже теперь, когда вы знакомитесь, ну, не только с женщинами, а вообще с людьми по жизни, ну, вы так 100 раз подумаете, прежде чем сближаться с человеком, даже по работе, может быть, общаться с человеком. Вы можете даже как-то вот по общим знакомым прощупать, разузнать, что это за человек, стоит ли с ним дела какие-то вести. Про женщин это вообще другая история. Но я вам скажу, что среди вас есть и те, кто все еще надеется вот как-то вернуть, что ли, бывшую. Вы надеетесь до такой степени, что уже просто сил нет надеяться, да? Вы как будто приворожены, вы как будто, ну, в наваждении находитесь, и вы это сами понимаете, правда, ребят? Напишите, кто находится в таком состоянии, что ну никак не можете отпустить бывшую. Причем вы понимаете, что то, что она сделала, это не прощается. Но тем не менее, вот, ну реально, как будто вот с этим разрывом вашим вашу душу забрали, да? Ну, как минимум. Здесь, конечно, печалька, здесь к специалистам, а может у кого-то даже проиграться, может действительно вы привороженный. Но это только на диагностике нужно смотреть. В общем-то, что, ребят, я вам скажу. Сказать, что личная жизнь такая у вас сейчас бурная, страстная, ну никак не могу. Да, пытаетесь некоторые знакомиться, пытаетесь заводить новые отношения, но без особого энтузиазма. Вот я не вижу, чтобы вы землю рыли и прям вовсю знакомились. Опять же, это идет отголосок из прошлого. Есть опасения, есть страхи, да, и они у нас переходят из расклада в расклад. Потому что, в общем-то, мужчины с похожей ситуацией, да, собрались на моем канале. А так, в общем, вы человек светлый, вы человек солнечный, да. Вы человек, который все равно в любой ситуации пытается смотреть в будущее и иметь хотя бы немножечко надежды. У вас есть немножко надежды. Опять же, у каждого это свой процент надежды. У кого-то больше, у кого-то меньше. Но то, что вы не отчаиваетесь уже полностью и до конца, это уже хорошо. Итак, давайте будем смотреть, кто же хочет от вас ребенка. Ребенка же ребенка. Ух ты, ух ты. Да от вас, между прочим, ни одна женщина хотела ребеночка. Смотрите, как складывается интересно. Вы нравитесь женщинам. Причем женщинам нравитесь даже тем, на кого вы никогда не подумали бы. Они есть в вашем окружении. Там есть и блондинки, и брюнетки. Мы к этому не привязываемся. Это общий расклад. Но вот как-то, знаете, женщины как будто мечтают о вас, ну вот на расстоянии. Многие боятся подступиться, потому что вы ни одной женщине нравитесь. У кого-то проиграется, что вы вот именно внешне, да, вот может быть такой серьезный, потому женщины побаиваются. Но они настолько вам симпатизируют, настолько мечтают даже о вас и хотели бы от вас иметь ребенка. Это факт. Но кто-то из вас даже, кстати, отшивал женщин, которые были уж очень настойчивые. И будут еще такие ситуации, что кому-то из вас будет клеиться женщина, но скорее она брюнетка будет. Будет клеиться, но вы так будете очень сдержанно как-то. Может быть, не будет настроения на новый роман, да. У кого-то еще, может быть, просто не отболело.
а кто-то, может быть, просто захочет еще немножко пожить для себя. То есть у каждого будет своя причина, но то, что эта женщина будет уж очень активно бегать за вами, вот как-то, может быть, названивать, где-то пытаться пересечься с вами, это однозначно. Но вот вы будете как ежик, да? Так вот, знайте, что эта женщина, которая будет бегать за вами, она не просто хочет с вами переспать, она хочет и ребенка иметь от вас. Я вам скажу, что в вашем окружении есть женщина, которая, в общем-то, ну такая, она либо же ближе к 40, может быть, немножко больше 40 лет, так, средний уже возраст, но она одинокая, у нее нет детей. Это еще один вариант. Я рассказываю, да, потому что общий расклад. Эта женщина просто хочет ребенка, и она вот общаясь с вами, она видит, что вы довольно достойный мужчина, да, который, ну, и неплохо развит во всех отношениях. И вообще во всех понятиях достойный мужчина. Поэтому она бы тоже хотела иметь ребенка от вас. Она одинокая абсолютно, вот именно для себя, вот как говорится, да, вот женщины старородящие их еще называют, не очень я люблю это слово, но вот ей бы хотелось просто ребенка, потому что уже как бы старость впереди, а детей нет, и мужа тоже нет. Вот она будет пытаться вас немножечко укротить, да, вот она будет, ну так, не в наглую, но тоже будет оказывать знаки внимания. Эта женщина будет, наверное, больше настойчивой. Эта женщина может даже добиться, в принципе, постели с вами. Но с ней тоже отношений особо не будет. Это может получиться такой коротенький романчик, да, но она будет иметь надежду, что вот именно во время вот этого короткого романа, что она, может быть, забеременеет от вас, понимаете? Здесь цель у нее именно не роман, а именно ребенок, как вы понимаете. Поэтому, ребят, кто хочет пороманить, либо вы предохраняетесь, да, на бобика намордник надеваете, либо же у вас будет еще одна плановая, либо внеплановая лялечка. Далее. Ну, это вообще трэш, конечно. У кого-то из вас проиграется, что даже бывшая попытается вас вернуть таким образом и попытается вот именно завлечь. Ну, понятно, что она разные сказки для начала расскажет. Она попытается, может быть, даже как-то вот вас склонить к рюмочке чая, да, вот к романтику какому-то. Ну, а, естественно, романтик очень часто может заканчиваться постелькой, да. И, кстати, у кого-то из вас проиграется, что женщина, ваша бывшая, захочет вас привязать ребенком, забеременеть, то есть. Потому что она понимает, если она вот так в наглую, да, вот начнет как-то к вам клинья подбивать, вы ее отошьете, потому что больно, обидно, да, и так далее. А вот когда она скажет, что я жду от тебя ребенка, здесь вы как порядочный мужчина уже задумаетесь, да, кто-то задумается, что я не смогу оставить своего ребенка, может быть, еще попробую, да, такие есть ребята однозначно. Кто-то, конечно, может сказать, что мне все равно, что хочешь, то и делай. Кто-то из вас тоже так скажет. Но просто, чтобы вы были бдительны и по поводу своей бывшей. Она тоже может так сманипулировать. Причем я вам скажу, давайте проверим, это правдивая будет беременность, вот если она скажет. Нет, вранье, стопроцентное, сразу же карта лжи падает. Поэтому, ребят, если у вас будет с кем-то, вернее, у кого-то из вас кекс с бывшей, если она вам скажет, что она беременная, ну, как минимум, не верьте. Спросить, даже, допустим, запросить справочку у нее про беременность. Ну, вы же понимаете, сейчас то время, когда вам могут наштамповать, напечатать миллион таких справочек. Вы это прекрасно понимаете, и снимок УЗИ чужой можно взять, и все что угодно можно сделать, да? Вы уже, я думаю, это все слышали. Поэтому будьте бдительны, потому что вот именно бывшая может вас обмануть по этому поводу. То есть у вас ситуация, когда, видите, разные варианты. Кто-то издали любуется, да, женщины, но хотели бы ребенка, но почему-то боятся подойти. Кто-то будет пытаться, но опять же, у кого какой вариант проиграется. Это общий расклад, не забывайте. У кого-то проиграется, что женщина для себя хочет ребенка, ну а у кого-то бывшая захочет вас вернуть таким глупым способом, да. Ну, почему-то многие женщины считают, что мужчину можно удержать ребенком. Ну, это такая великая фантазия, да, это большая иллюзия.
Мужчина остается только с женщиной, которую любит, правда? А все остальное это такая тягомотина, да? Я не беру во внимание токсичные отношения, когда мужчины сами мучаются ради детей, да, вот живя и не разрушая семью. Ну, как женщины, да, вот я слушаю иногда истории, что вот, да, мы плохо живем, вот у нас есть ребенок, вот я еще одного рожу, и тогда он точно не уйдет. Но это такая великая фантазия, уйдет. И были случаи, что и с 10 детьми бросали женщин, когда влюблялись в новую. Поэтому, если меня смотрят, а меня смотрят, я знаю, и женщины, не занимайтесь такими глупостями, не привязывайте мужчин детьми, потому что как только мужчина влюбится, он сразу же уйдет, хоть у вас и 100 детей будет. Да, он будет помогать вам, он будет пытаться как-то коммуницировать, общаться с детьми, но от нелюбимой женщины, как правило, уходят. Вот такой был сегодня расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!